Здається, зовсім нещодавно на цьому місці була стара галявина, вкрита пилом, на якій збиралися, щоб поганяти м'яча, початкуючі футболісти з навколишніх будинків. Зараз, згідно з загальним планом благоустрою парку перемоги, тут з'явився сучасний футбольний майданчик зі штучним трав'яним газоном. Більшу частину часу він відкритий для усіх бажаючих. Але найбільш людяно тут буває, коли зайняття з місцевою малечею проводять тренери. дитячо-юнацкого футбольного клуба «Атлетик». Идея была построить здесь площадку давным-давно, еще с того момента, когда наш мэр, который очень много сил и средств вкладывает в развитие спорта в городе, он давно говорил об этом месте, потому что здесь собирается очень много детей, здесь прекрасный микрорайон построили, ну и... Благодаря его инициативе и людей, которым не безразлично вообще состояние города и все, как в нем происходит, вот была построена вот такая вот прекрасная площадка на месте старой, пыльной, неровной площадки. Построили площадку для мини-футбола с освещением, с прекрасным покрытием, для баскетбола, тренажерной площадки. То есть, ну, все, что необходимо сегодня для ведения полноценного здорового образа жизни. Какие здесь происходят занятия? Вот сегодня вообще бегают буквально дети, которые зашли с улицы. Да, у нас регулярно здесь проходят занятия для детей всего района, да и для города. Занимаются различные группы. Есть даже дети 2011 года, которые недавно только ходить начали и говорить. Как бы а каждое воскресенье у нас открытые тренировки, то есть бесплатно приходят любые дети, могут зайти и мальчики, и девочки, и попробовать себя вот в таком прекрасном виде спорта, как футбол. Ну, вообще, я знаю, что основная база клуба «Атлетик» на поселке Котовского, вот, получается, он как бы расширяет свою географию. Да, у нас на поселке Котовского 6 полей, Потом э, еще один филиал в Академии спорта. Мы уже с, на протяжении многих лет работаем с Олегом Владимировичем Он любезно нам предоставил свою, свою базу, прекрасные условия. Там. Потом э, на адмиральском проспекте Краснова там Андрей Юрьевич Терновский в прошлом году тоже реконструкцию произвел в школе. Шикарное поле сделали. Ну и, естественно, в прошлом году это поле. То есть, э, Наш клуб расширяет географию, и не только на поселке Ктосс, а вообще задействован весь город. Окрім регулярних занять у різних вікових категоріях, раз на тиждень на спортивному майданчику у парку перемоги відбуваються відкриті тренування юних футболістів. Їх основу складають дітлахи від 4 до 6 років, які вже встигли трохи набратися досвіду та стали повноправними членами клубу Атлетик. Але участь у відкритому тренуванні може взяти будь-яка дитина, хлопчик або дівчинка, які просто вийшли на прогулянку з батьками та захопилися. футбольным действием. Зрозуміло, що им пропонують найпростіші вправи та завдання, які потроху привчают юных спортсменов до роботи с мячем. Первое мы увидели, что есть, появилась площадка в парке, здесь футбольная. Во-вторых, начали со двора знакомые малыша нашего ходить на футбол. И потом мы подошли, узнали, что есть открытая тренировка в воскресенье в 10 утра и решили прийти попробовать. Как вам вообще нравится, вот, что такое проводится летом да, в прекрасном месте? Очень нравится, и я надеюсь, что в принципе как бы, было бы неплохо, если бы было больше полей, и чтобы деткам было больше играть и в футбол, и в баскетбол, и в волейбол. Ну, я считаю, это очень замечательно, что такое у нас наконец-то появляется. Ну и как ваш сын чему-то уже научился, как вы думаете? Ну, по чуть-чуть научился уже видно. Это у нас сегодня вторая тренировка. Видно, что уже больше у него получается, больше понимает, что нужно делать. И, ну, вроде бы как нравится, поэтому надеюсь, мы будем продолжать ходить. Скажи, пожалуйста, тебе понравилась тренировка и что ты сегодня делал? Ну, мне понравилось ведение мяча и бить ворота. Ты попадал, гол забил? Ну, да. Залишається додати, що на регулярній основі за розкладом у футбольній школі парка перемоги проходять тренування для дітей у вікових категоріях від 2002 до 2012 років народження. Причому у групи приймаються як хлопчики, так і дівчата. Ну а тих, хто ще не визначився у своєму ставленні до футболу, запрошуємо для початку взяти участь у відкритому тренуванні, які проходять тут щонеділі о десятій ранку.